собираются тучи. Так, попробуем здесь. Или вот на том лучше фоне сделать. А? Вот на этом лучше будет. Светлее будет. А? Лучше так будет? Ну, фигу, силуэт видно, а лицо не очень. Видишь, она же пока еще ловит, отстраивается. Если ты выше, если ниже, ниже не лучше будет? Что, как? Темно. Лучше вот так встать? А, вообще темно. Нет, потому что свет падает, свет падает. Вот так вот хорошо. Когда собираются тучи, не прячьтесь под одеял. Пусть страшно представился случай подумать, что с нами стало. Мы лепим нестрашные страхи, выводим шаблоны решений, петляя в привычном мраке, забыв о свободе движений. Собирая порванные нервы, втертую пружину ожидания, комкая последние резервы, обменяв свободу на желания, мы неспешно поглощаем звуки, в бой кидаясь от непонимания. Мы спешим занять пустые руки, не заметив, как ушло дыхание. Знакомо сверкает солнце, ты сыт, ты доволен судьбой. Зашторив свое оконце, ты чувствуешь тягу к собою.